Вот 65 градусов прогрелся. В моторе совсем другой звук. Ничего не стучит, все работает нормально. Что это, куда это и зачем это, я не понимаю. Так, машину я завел. Температура у нас сколько? 16 градусов. Холодная, то есть. Ну, в общем, все, этот шум пропал у меня, который меня беспокоил. Так, вроде не шумит, работает классно. Так, причина, ребятки, причина вот. В общем, Триалли. Он новый, то есть при момент, вот когда машину заводишь, градусов до 60 грохотал, в общем, в районе, да, вот где-то первого цилиндра. Ну, блин, я не ожидал, что вот из-за него. Сейчас поставил свой старый, наверное, видно будет. Бон, который производитель Тополь 2М. Я пружинку немножко переделал, подтянул, сделал потуже. Вот, в общем, что хочу сказать, будет стучать. Причина вот, пожалуйста. Все работает классно. В общем, с этим стуком уже вот старые запасы, звездочки всякое от прошлой машины, от этой машины. В общем, собрался уже звезды менять, думал, может, цель гремит или еще чего. Ну, в общем, все обошлось, короче. Фух, распредвал уже собирался менять, думал, что-то он стучит, нагреется, когда этот перестает стучать.